сейчас просто эйфория. Нам... Сейчас, конечно, все хорошо, но тяжело складывается игра, и мы довольны тем, что мы едем на чемпионат мира. Как бы... Конечно, изначально, перед началом чемпионата, никто не мог не думать об этом, да, даже. Некоторые говорили, зачем мы вообще туда едем без Дроздова, Лещука, Фесенко и всех остальных. Но команда это... – это то, что внутри, это то, что в раздевалке, то, что в отеле, то, что на тренировках. И то, что внутри каждого из нас – это быть командой было. Мы были командой с первой минуты сейчас до последней. Даже несмотря на тяжелые поражения от Латвии и вчерашнее поражение от Хорватов, хотя мы сыграли тоже не лучшую игру. Сегодня мы знали, что Италия будет немножко, как бы уставшей, да, скажем так. Они играли вчера позже у нас, поэтому мы старались ускорять темп игры постоянно. И я считаю, нам это удалось и в защите мы старались перенаговать, в нападении бежать, поэтому слава богу, что все получилось сегодня. Вчера игра была и у нас, и у них вечером, и тяжело было разбежаться в 2 часа дня. Многие после игры засыпают поздно, то есть ложатся в 3 часа ночи. Очень тяжело уснуть на самом деле после вечерней игры, поэтому кто-то позже лег, и нужно было время для того, чтобы разбегаться. И так должно, мне кажется, это то, что ну, как бы не, ну, объяснимо тем, что вчера были две поздние игры. Конечно, изначально тренер говорил, что они очень часто держат мяч, идут в проходы. Мне кажется, как-то итальянцы это пронюхали, да, это то, что мы будем защищаться так. И начали быстро гонять мяч по периметру и забивать на трехочковый. Потом пришлось немножко перестроиться, не отходить от Датомы. Стараться закрыть его бросок. И нам сегодня Мелли, да, центровой, забил три трехочковых. Как бы. Нам сказали, бросают, но очень редко. Он бросал метко, но редко. Вернее, редко, но метко, да. Поэтому, ну, как бы, мы, я считаю, лидеров их остановили, поэтому сегодня все получилось. Слава Кравцов, конечно, сегодня просто Баговал на счетах и на, и на их счете, и на нашем. Эти блокшоты его, нам, нам давали дополнительный стимул. Понимаете, он по натуре лидер. И даже вчера после матча, когда мы проиграли, тренер говорит, в концовке мяч должен быть у Джеттера. Он может создать как себе атаку, так и другим. Поэтому, я думаю, для этого его и натурализировали, чтобы он был лидером команды, был главным распасовщиком. И то, насколько каким хорошим человеком он является, как человек, то хорошо, что хорошо, что он у нас в команде сейчас, он с нами. А, я даже не объяснимый наверное, потому что никогда никто не испытывал их чувств в первую очередь. Поэтому я еще сам не до конца понял, что следующим этом не придется отдыхать, доехать на чемпионат мира, но это супер просто. Вот. Но ну, а по игре, не знаю, я думаю, что в первую очередь мы очень быстро переходили из защиты нападения. Это очень помогло нам, потому что команды, обе команды были были уставшие, наверное, мы были лучше подготовлены. И, конечно же, хорошо сыграли в защите. Они забили все 58 очков. Вот. Ну, не знаю, что еще даже сказать. Я очень рад, мы все рады, просто невероятно.